Пане Романе, тимчасово окупований Крим згадуємо слова Плетенчука, речника військово-повітряних сил. Що він каже, морських сил, перепрошую. Що там п'ять аеродромів ворог використовує, два з них без авіації і є відео прильоту по аеродрому Октябрьське, Октябрьське, який знаходиться, я так розумію, між на трасі, ну не по трасі, а логістиці, між Сімферополем та Джанкоє. Ось тут. Там железка идет, железная дорога от э, Керченского моста, железка идет до Джанкой, а дальше она расстраивается, если можно так сказать. Не раздваивается, а расстраивается. Э, одна железка идет на Симферополь, вот мимо этого аэродрома, И аэродром сейчас используется россиянами как большой рассредоточенный склад. Потому, естественно, туда прилетают либо ракеты, либо беспилотники. А дальше уже после... Это мы сейчас видим вторичную детонацию, когда уже начинают склады гореть. И эту информацию нам дают партизаны, наши, наши механизмы разведки в Крыму. Ну, естественно, после подтверждения идет выполнение боевой задачи. Вот это одна железка идет на Симферополь от Джанкоя, вторая идет по... переходу в сторону Мелітополя, і третій йде на армянськ. То вот эти вот три железки після Джанкоя на їх треба також пересікати. Ну от одним із варіантів та унічтоження складу до Пане Паномане, і підрахували, що спочатку повномасштабного вторгнення з, з 22-го року на в тимчасово окупованому півострові наші сили оборони зуміли як мінімум ліквідувати 5-6 дивізіонів. ППО ворога. Там, якщо рахувати по 7-8 одиниць одних засобів, вийшло 50 загалом одиниць ППО росіян з 22-го року. Наскільки це можна пояснити, наскільки це хороший показник і наскільки це серйозні втрати для ворога? Скоріше всего, несколько десятків пускових установок, тому що дивізіон накрити практично невозможно. Все-таки От пускові установки дивізіону можна накрити в залежності від. расположение. И это вот до полусотни пусковых установок было отминусовано. Крым можно считать как э, такая э, большой полигон для уничтожения российского ПВО. Потому что сколько бы мы его не выбивали, россияне туда все равно его прут. И вот э, не надо бегать э, за ним, за ПВО, за зенитно-ракетными комплексами по всей России, они все равно притащат их в Крым. Надо просто найти механизмы, как их там уничтожать и дальше проводить эти атаки. Главное не снижать темп, это очень важно, не снижать темп. То есть уничтожение ПВО противника должно происходить сразу же, как только есть подтвержденное его расположение. Для этого, правда, нужны достаточное количество ракет, в основном ракеты, либо беспилотники, но ну, оптимально, конечно, ракеты, кассетники. А вот Атакамсик для этого подходят лучше всего, потому что накрывает Кассетный «Атакамс» накрывает большую площадь с боеприпасами. Дальность 300 километров, М39-1. То есть там с боеприпасами м 74 не оставляют никакого шанса в живых остаться этим пусковым установкам, локаторам, системы управления. Потому идет такая прожарка в Крыму российского ПВО. В принципе, можно если, ну, опять же, это все от «если» зависит. Если нам передадут наши партнеры, сами мы столько не сделаем. Если партнеры нам, передадут нам достаточное количество тех же «Атакамсов», а они есть, их сотни, а то и тысячи произведены, сейчас будут сниматься. Уже сняты там первые две партии, сняты с боевого дежурства. Вместо «Атакамсов» заходит «Пересм» 500 километров у них уже становится на БД. То есть вот эти атаканцы использовать по российскому ПВО, это, в принципе, и для Украины хорошо, и для НАТО в том числе, и для э, американской Аляски тоже неплохо, если мы российские ПВО, которые там будут расположены под Аляской, будем уничтожать в Крыму. Пане Романе, і також в російському місті Усінськ стався вибух та пожежа на нафтопереробному підприємстві Транснефті. От прекрасно виглядають ці кадри. Характер загоряння вибухів не коментують невідомо. Це так далі північніше від Москви. Верх, верх, верх. Дело в тому, що в своє время Російська імперія. поработило очень много народов, очень много, северных в том числе, восточных, мы знаем это расширение во все стороны называется, это растеклась грязь, где-то там в районе Москвы, скорее всего, подземный такой мощный источник навоза, так мягко скажу, чтобы в эфир не сильно материться, так вот этот источник навоза накрыл большую площадь, а сейчас... Есть возможность у народов, которые в свое время были порабощены Российской империей, есть возможность освободиться от этого рабства. И эти силы уже возрождаются. Некоторые дошли уже до вооруженного противостояния, как на Северном Кавказе, в некоторых республиках или в национальных кластерах Средней Азии. А в некоторых на некоторых направлениях сейчас решаются вопросы борьбы с Российской империей уничтожением углеводородной отрасли. Это те санкции Малюка Буданова, которые, скорее всего, понравились национальным освободительным движением в России. И они начали выполнять такие же самые задачи, потому что поджечь, по большому счету, заправку или какой-то комплекс не составляет труда, он сам горит. Надо знать, куда спичку поднести. И вот, скорее всего, хорошо поднесли спичку. Я думаю, именно... От такі действия уже сіл Росії і приведуть в конце концов к розвалу російської імперії. Вони нам допомагають. Пане Романе, головне управління розвідки України опублікувало відео, як вони десантувалися от Кінбурзьку косу. Ми неоразово проговорювали, наші глядачі знають. А е, південніше від кін, е, Кінбургської коси є тендерівська коса, і от, за подавленням гур, саме в цьому напрямку, а вони. Зуміли десантуватися, показали відео, відповідно, заявили про знищення ворожої техніки і е, сил противника. Наскільки це перспективний напрямок? Ну, якщо подивитися карту, якщо повернете карту, а, далі коса, Тендровська коса, а от сама коса йде до железному порту, в по Восточні, от вона там в Железний порт, так називаємо, а, а, а далі Скадовськ. то есть общая задача дойти до Скадовска. Причем до Скадовска можно зайти со стороны моря и со стороны суши. То есть с Олешек, если будет принято решение форсирования Днепра, то с через Голую присталь, там хорошая дорога как раз идет на Скадовск, да, вот эта дорога. И по большому счету вот этот треугольник можно будет освободить, а дальше это общее направление в сторону и по морю, и по суше в сторону Крыма. Со Скадовска, со Скадовского порта, это, кстати, один из основных портов, который питает э, всю Херсонскую оккупированную часть, то есть э, область, российские, российские, войска. Со Скадовска как раз, я еще раз повторюсь, идет дорога на Улую пристань на Олежке, а потом с Олешек практически вдоль Днепра идет дорога, она как ракадная считается, уже до новой каховки, до каховки, до новой каховки. Поэтому для нас очень важно вот этот еще и логистический маршрут отминусовать россиян именно со Скадовска. Потому я думаю, это пока подготовительные некоторые механизмы, которые используют Главное управление разведки. Рейдовые, пока это рейдовые атаки, а дальше они могут перерасти уже в серьезные атаки в плацдарм, разворачивание оперативного плацдарма и движение в сторону Скадовска. То есть у нас для того, чтобы освободить Крым, а освобождение Крыма начнется с освобождения Скадовска. Потому что со Скадовска, после того, как мы туда зайдем, там километров 50-60 по морю до Крыма, то есть катера туда будут доходить. И довольно-таки неплохо это обойти э, укрепрайон в районе Армянска. Это вот одна, одно из направлений, почему есть смысл, и скорее всего так и будет, почему же это показывает расположение войск и география фронта. Это оптимальный вариант э, с очень малыми потерями, тем более это направление могут взять под контроль даже несколько... F16. Uh -huh. То есть вот то количество F16, даже эскадрилья F16, она весь фронт Херсонский, конечно, не возьму для этого бригада нужна. А эскадрилья F16, по большому счету, вот треугольник, этот кимбургская коса Олежки Скадовский, может взять под контроль э, и создать определенное преимущество в воздухе, то есть э, завоевать превосходство в воздухе, начать работать по этому треугольнику. Вот, вот, для россиян это практически потерянный потерянный кусок. А дальше движение на Крым, я уже его показал. То есть технически это возможно 50-60 километров по морю, это пару часов. А то, если на скоростниках, так и час движение, это только по морю. У нас сейчас серьезные силы есть. Нам, нам наши партнеры, спасибо большое, особенно британцам, нам передали и американцы нам передали большое количество быстроходных катеров, которые могут хорошо себя чувствовать и на э, реч, на то есть на речной глади и на морской в штиль по крайней мере они неплохо выполнят эту задачу десантирование в Крым возможно после освобождения Скадовска поэтому это общее направление может быть не этого года но по крайней мере скорее всего так это и будет